Бриллиант ценой около 2 миллионов долларов похитили с выставки драгоценностей в Японии. По данным полиции, момент кражи зафиксировать не удалось. Личности похитителей неизвестны. Как передает агентство Киода, бриллиант весом 50 карат демонстрировался на ювелирной экспозиции. По словам охранника, он обнаружил исчезновение во время обхода перед закрытием выставки. Витрина, где находился камень, оказалась не запертой. Как полагает следствие, похитители действовали группой и, возможно, имели сообщников среди персоналов выставочного зала.